было написано мной 4 года назад. Оно посвящено 70-летию Победы в Великой Отечественной войне. Послушайте. Это страшное слово «война». Сколько горя несет она, боли. Стало дыма вокруг пелена, и земля покраснела от крови. Забывается с ней тишина, и туманятся алые зори. Серебрит матерей седина, и глаза их тускнеют от горя. Сколько судеб сломала война, вдов и сирот она породила. Только крепла в ней мощь и стена, помогала Всевышнего сила. Далеко позади та война, в мире выросли 3 поколения. Победители чтим имена, преклоняем пред ними колени. У героев блестят ордена, мы тот подвиг отцов не забыли. Будем помнить с тобой всегда ту победу, что нам подарили.